Здоров'я, шановне панство! Ми в гостях у аеророзвідників Словетної 81-ї окремої аеромобільної бригади. Сьогодні з хлопцями будемо за допомогою ось цих пташок вираховувати позиції русні, шукати їх артилерійські системи і особовий склад. Єлека 100. Це як звичайне крило лежить. Зараз ми будемо із лелеки 100 робити лелеку 100 М2, тобто це довге крило. І за того, що сьогодні погодні умови, чуть-чуть хуже чем обычно вот сильный ветер из-за этого приходится обращаться к длинному крылу вставляем крылья на самолет достаем стабелики наши вот. и сейчас ставим антенну канала управления нашего самолета подсоединяем камеру камера у нас идет дневная 25-кратным зумом вставляем батарею на 35 тысяч миллиампер. Сейчас мы подключаем самолет. Все, вы слышали, прозвучал звоночек. Вот, то есть все, самолет в принципе функционирует нормально. Сейчас мы приступаем к тому, что мы будем ждать набор спутников. Вот. И когда уже произойдет набор спутников, мы приступим к механической проверке самолета. Это мы проверяем нашу стабилизацию. Вот. Все у нас работает. Все. Все. Сначала даю малый газ. Даю максимум. Все работает. Двигатель исправные, то есть можно приступать к полету. Хорош. Давай. Давай. Раз, два, три. Критичный ривен сигналу. Автоматичный режим. Як ты из устри в Я на тот момент обучался на снайпера второй категории вот, и был в Дисне. Вот, и встретил я полномасштабку непосредственно в Дисне. И дальше по всем моментам мы решили двигаться в Чернигов. Вот, то есть у нас было три снайперские пары. Вот, и во главе с нами был офицер. получается, вот. И мы там уже непосредственно под командование генерала Ветра попали. И как бы задачи были как можно больше убивать. <laughs> и все. Дим, и что, как вышло так, что с пехоты ты попал <laughs> в пилоты? Ну, получается, на тот момент не хватало на коптерах в ребят. Вот. И самое главное, не хватало ребят, которые могут нормально отбиваться по картам, по местности, получается. Вот. И тогда просто ну, из-за того, что как бы, профессия была связана непосредственно с изучением топографических карт, ориентирования на местности, как бы просто спросили, попробуешь. Я говорю, да, давайте попробую вот. И на тот момент мы Я попал в Светогорск уже. мы, получается по другую сторону реки были. И, ну, Как раз ми на берегу реки в домі знаходились, і наш противник знаходився буквально в 100 метрах від нас. Як тобі перше враження від далеке було, і наскільки важко тобі було перевчитися? Как такого переучиваться общего, в принципе, это только то, что ты смотришь видео, как бы и все. Но отлича отличий очень много, как бы, потому что Мавиком ты непосредственно с пульта э, управляешь. Здесь на пульте у тебя завязана непосредственно взлет и посадка самолета, а дальше это все ты сидишь непосредственно за центром управления полетом и начинаешь уже непосредственно ручками клацать и делать вещи для того, чтобы у тебя самолетик летел туда, куда тебе надо, для того, чтобы ты отбивался правильно, где он находится в данный момент, потому что бывали такие э, вот так, моменты, получается, что пропадает видеосвязь и ну, вернуть ее невозможно, потому что ну Русские нормально давят, у них очень хороший. От. І би, ну, свої хитрості впоследствии для того, щоб самоліти домой без видеосигнала. Розкажи про вашу першу жирну которую яку ви знайшли і яку ви скажімо, так допомогли знищити. Нам поступила задача автомобильной техники техніки на шахті Привольнянки. Вот, там стояло около 5 единиц там уралы и камазы были вот мы полетели туда подтвердили цель вот работали получается с расчетом град вот сначала были пристрелочные выходы там буквально 2-3 кабана легло вот, но они вовремя среагировали и начали уезжать. Ну, после этого последовал зал, вот э, техники там уже не было. Но, как э, по итогу оказалось, там у них был склад с боеприпасами. И то есть мы поразили его, вот, э, и мы не знали за это. Начал проявляться черный дым и э, ну, детонация, пошла, детонация, детонация пошла, и мы поняли, что мы поразили э, немаленький э, склад э, с БК. На приеме попробуем Ну пока нормально присутствует порывы ветра но самолет летит пока мы справляемся я тебе сейчас фотографию короче кидаем Да Помните, помнишь пирашні выходы шукал а в, рай... в районе П мы вже в повітрі отримали завдання Допомогти нашим підрозділам знайти МТ-12 рапіру ворожу і зараз якраз пролітаємо над селом, де за інформацією розвідки була виявлена робота ворожого міномета. Зараз ми намагаємося його шукати. Розшоти Мавіка бачили здаліка, що з цього району був вихід. І нам потрібно зараз детально цей район, щоб підтвердити для далі на нього агньового воздействия. Які Помилки можуть здати позицію тієї ж самої рапіри. Тобто, на що ти звертаєш увагу в першу чергу, коли ти не знаєш, де вона знаходишся, але знаєш точно, що в цьому квадраті щось є. На що ти звертаєш увагу? Ну, в основному це посадки От, посадки примірне на правлення, куди громада робота, і ти розумієш, куди повернути ствол і під яким радіусом направленням ти можеш це все Вот, і соответственно. провожу а, анализ своей голове и понимаю где она предположительно может стоять и дальше уже э, все остается за товарищ камерой чтобы она меня не подвела вот чтобы это все рассмотреть и Вовремя подать информацию. Это мы сейчас наблюдаем линию обороны, да, противника? Это а, ну, они уже повыкопывали? Да, такую... это у них получается не первая линия, это уже второстепенные у них получается позиции, вот, потому что мы залетели уже дальше Белогоровки, вот. Это все делалось тогда, когда планировался наш, наш контрнаступ и русские не знали, с какой стороны мы пойдем. И они закапывались полностью, там, первую, вторую, третью линию оборонов, зубы выставляли от этих драконов. В этой посадке, получается, есть присутствие накатов, и они свежие. Но я с обеих сторон просмотрел, там э, ничего не стоит. Возможно, это танк просто работал. Получили задание выявить... Э, есть село на одну улицу, получается, перед Новодружевском. Просмотреть улицу, там ну, бывает такое, что стоит миномет, ведет оттуда работу. Нужно сейчас детально посмотреть улицу, нет ли там на наличие огневых да, вот все Это, Я так разумею, понимаю, это улица, да, мы сейчас подлетим к ней и более детально рассмотрим, возможно, что-то да увидим. Что мы сейчас где находимся? чтобы скорректировал к Григоровке? находимся через реку в лесу. Что я тогда высоту ему, ему скидываю? Скинем высоту и даем ему чуть левее, чтобы он как раз шел на нашу сторону домой. Скорее всего, наши да, потому что там в том районе орлан летает сейчас. Скорее всего, и нас лучше зацепил. Сильный ветер, и мы пробуем играться высотой. Если, допустим, смотрим, у нас есть программы, которые вызначают, какой там ветер, на каких высотах, как он дует. Вот и бывает, вот допустим, мы на своей рабочей высаде летим, самолет вообще ну, не хочет лететь, он завис, и вот и батарея у нас мало остается, и он, допустим, домой у нас встречный, туда был попутный, а домой встречный, и за это, ну, как в данный за, момент, да, делать какие-то определенные манипуляции, играться высотой, и бывает, что получается. Позаду мене ви вже можете бачити, як хлопці на плечі несуть лелеку. У нас дуже-дуже сильний зустрічний вітер і літачку дуже важко було сісти. Тому хлопці здійснили аварійну посадку. Слава Богу, все добре і дуже скоро ось цей малюк знову полетить, знімати позиції росіян. Висока навченість та професіоналізм даного екіпажу привели к тому, що самоліт не розбився, а просто сів на вуза. Хоча були моменти такі, що... Всегда, когда происходили аварийные посадки, он не долетал до нашего поля. Ну, после этого ну, только на ремонт нужно было его отправлять. А сегодня реально из-за того, что уже, как говорится, рука набита, вот, смогли посадить его в такие большие порывы ветра, вот, и с ним ничего не произошло. Получается, он за троном улетел через реку, получается. Вот. И мы ночью тогда на машине поехали его искать примерно по последним кадрам, то, что мы видели на теплоте, получается, там крышу какого-то дома. Коптер <с подняли, <с получается, и увидели его все, что вот он есть, надо за ним плыть. Там стояли наши смежные подразделения, там пограничники. И мы до них подошли, говорим, что вот такая ситуация, она сложилась. Можете предоставить нам лодку, чтобы мы смогли забрать самолет. Они на нас посмотрели, говорят, того, что пацаны на приколе, там все заминировано, типа, ну. А мы как бы понимаем, что ну, другого выбора нет. И мы просто вот так вот он нас э, переправил через реку, и мы просто аккуратненько не спеша там с палочкой, ходили, да, смотрели, чтобы ничего под ногами не было, но все равно самолет забрали и, и вернули его. Да, ну там были повреждения, но сам факт того, что мы его нашли, мы да его забрали. А то, что, там, знаете, Ремонт это дело такое, там его сделают, там через неделю-две мы его забрали.